Народ, всем привет! Subaru Forester SH, синдром субариста. Диагностика подвески, диагностика мотора. Посмотрим подтеки, потому как есть какие-то нарекания по этому мотору. В общем, смотрите, впитывайте. Думаю, что-нибудь полезное вы сегодня увидите. Так что вперед, в бой! Поднимаем мотор. Знаете, это уже как профессиональная болезнь, мне так кажется. Не давайте мне машины на диагностику. Это просто пипец. Смотри. Здесь начнем с самого видного, да. Это у нас, как бы сказать, поддон, короче. Поддон. Вот, он весь мокрый. Вот. И поддон весь мокрый. Каким же образом? Ну, он бывает по-разному. Вот смотри. Фишеч вот там вот скрывается. Вот там вот. Глубоко, далеко. И также он скрывается здесь. Это кусок коробки. Поскольку у него здесь все так мокро, то надо бы это все как бы помыть и посмотреть, откуда что течет. Вот. Ну и мои любимые человеки-колхозники есть тут. Смотри, нет, чтобы просто трубку снять. Вот видишь, здесь вот трубка снята. Здесь подвинули хомуты и установили другие хомуты. При всем при этом оставили старые. Вот. Это типа не есть круто. Значит, по поводу течи. Что может здесь течь? Сам поддон. Б. Сальник коленчатого вала. С. Первичный сальник первичного вала на коробке передач, который под бубликом находится. Как можно определить, откуда что течет? Берем салфетку белую, которая впитывающая, бумажная, и прикладываем к жидкости, которая здесь есть. Она, в принципе, вам может каким-то образом показать, что же течет. Моторное масло желтого цвета, либо же красного цвета АТФ-ка с коробки. Сложнее, когда трансмиссия не автоматическая, а механическая. Там цвет практически одинаковый. Ну, типа желтый и черный. Вот. Смотрим дальше. Смотри, как сайлентблок выворачивает. Видал? С одной стороны, и вот он здесь вот с другой стороны. Тоже вывернут сайлентблок. Их можно записать на свалку. А вот здесь вот дырки на пыльнике. Смотри, какие. Вот. Я бы еще на самом деле подрамник поменял, потому что что-то он какой-то совсем плох. Особенно спереди. Видал? Просто, ну, осталось ему уже чутарь по ходу дела. Дальше, смотри, интересная вещь. Это регулировка угла фар, наша любимая и наша запарная. Отвалился кронштейн, надо приварить. Здесь, смотри, отвалилась масса. Видишь? А вот если сюда посмотреть, то тут сальник с распредвала, видишь, подтекает. Тоже надо устранить. И это я только снял защиту. Прикинь. Сейчас запишем списочек и продолжим. Так, ну что же, мы перешли на правую сторону. Отсюда очень хорошо видны. Это вот масса двигателя. Здесь вот трещины на сайлентблоке. Здесь вот можно увидеть, это стабилизатор.
Как клиент сказал, что стабилизатор он менял недавно на свежие, новые, но, видимо, вот здесь вот он забыл поменять скобы, которые вытянулись, и, видишь, 20-я втулка здесь просто болтается. Вот. Но мы перешли к тормозам, потому что они мне тоже очень интересны. Я хочу просто посмотреть, как это здесь все выглядит. Вот, в принципе, здесь вроде как новый почему-то один вроде цилиндр или два все-таки. Но такое ощущение, что здесь один новый цилиндр, а второй давно уже стоит. Значит, по колодкам вопросов нет. Здесь все четко. Дырочки, пазики свои. Все заходит, все выходит. Направляшки. Направляшки очень сильно смазаны смазкой. Резинка выходит из строя. Вот. И момент истины. Опа. А где же здесь направляющая с... О, ни хрена себе. Ёпаный свет. Ты посмотри, какая красота. Нормально, нормально. Смотри, значит, вот эта вот направляшка должна быть здесь, сверху. А снизу должна быть направляшка со специальным резиновым поршнем. Но никак не вот такая. Ни хрена себе. Вот это да. Видишь, разные направляшки. И без резиновых поршней. Охренеть. Да, блин. Надо парню сразу поставить и поменять это на правильное решение. Вот как правильно должна выглядеть направляшка, которая из комплекта переднего суппорта. С поршенечком резиновым, видите? И вот из комплекта вот это. А вот это, скорее всего, из заднего комплекта тормозов. Так что это нам не надо. Сейчас я попробую найти еще две резинки годные, потому как эти резинки уже говно, короче. Не хочу их ставить. Сейчас поищу парню резинки, и у него будет спереди комплект направляшка с поршеньком, обычная направляшка и две резинки. Иначе просто получается, что у тебя неправильно работают тормоза. То есть ты нажимаешь на тормоз, и, скорее всего, что-то наискосяк идет. Либо одно, либо другое. Либо вот этот вот поршенечек начинает раздалбывать гнездо, либо этот. Ну, в общем, в любом случае с поршнем должна быть направляшка, чтобы не грохотала тормозная скоба. Вот это вот, если будет грохотать, то типа будет здесь вот такое... Не пойдет. Мы сделаем правильно. А вот как должно быть. Вот это вот резинки, которые разбухли, а вот эти резинки, которые должны стоять. Да, сравниваешь? Охренеть, да? Размерчик. Не имеет значения. Ну, я, кстати, еще новый поршенечек нашел. Сейчас сюда вставлю новый поршенечек, и вообще будет шоколадно. Так, ну что же, вот смотрите, как это выглядит теперь достойно. И не гремит. Это хорошо. Воспользовался моментом и поставил вот здесь вот провод массы новый. Я же тут недавно обновил свой электрический ящичек. И теперь у меня в электрическом ящичке много чего интересного. Пойдем на левое колесо, посмотрим, что там у нас интересного. Так, ну что же, мы перешли теперь на левую сторону. Видим здесь такие же трещины на соленблоке. Видим отсюда лучше подтеки масла. И вот здесь вот нас интересует подтек масла вот на этой вот крышке. Вот, если вам видно. Это нужно нам устранить. Мы теперь это все увидели и устраняем, ну, в процессе. Дальше нужно сделать вот этот вот кронштейн, который регулирует угол фар. Приварить надо будет. Вот, и разработать нижний шар, чтобы он был в порядке. Блин, конечно, стабилизатор. Жесть. Ладно, все поправим, это вообще не проблема. Давайте посмотрим, какие здесь вот
направляшки. Блин, смотри, реально. И тут такая же сранина. Надо тоже поправить парню. Сделаем сейчас. А вот здесь нас постигла неудача при попытке расшевелить вот этот вот шар, который сгнил. Шар лопнул и больше не функционирует. Сам кронштейн установим на место и шар дозакажем. Переходим на левую заднюю часть. У нас есть колесо, сразу можем видеть, что у нас глушитель начинает отваливаться. Это типа не есть хорошо. Вот. О, блин. Сейчас, да, я возьму лежаночку свою. По ходу дела здесь орудует какой-то человек с хомутами. Зацени фиху. Видал? Зато держится и работает, прикинь. Офигенски. Нормалек. Вон там вот еще сейчас посмотрим. Глушило спереди. Смотри, вот здесь вот сальник потеет. Да. Очень интересный вариант ко мне попался. Здесь вот пыльники отгнивают. Почти отгнили. Да. Так, пошли наперед позырь. О, вот что я хотел посмотреть. Здесь у меня фланец глушителя разваливается. Да, его бы, конечно, хотелось бы поменять. Вот, ну и мое самое любимое — это колодки. Но здесь типа все уже. Колодки досвидули. Сходил, говорит, в гараж добрых дел, мне тут понадавали колодок. Хочешь — выбирай. Хочешь такие, хочешь другие. Вот это, наверное, уже не надо, да. Есть разные, такие, сякие, прямые, кривые, с разрезом, без разреза. О, еще нашел хорошую. Еще. Слушай, неплохо. Сейчас поставим. И будет здесь работать тормоза какое-то время. О, приветики. Здесь то же самое. О, приветики. Смотри. Подтек амортизатор. Вот это да. Вот это да. Печаль, беда. Запишем. И, значит, по колодкам вот здесь вот надо тоже посмотреть будет, что тут происходит вообще. Это тоже печалька. Надо посмотреть. Посмотреть. Уф. А? Работает. Жестко, но работает. Надо просто немножко еще почистить направляшки. Ну, по колодкам, конечно, понятно. Колодкам пипец. Ну и выработка вообще. Диски под замену идут. Колодки я сейчас поставлю свежие, так чтобы можно было на них не уехать в кювет. Вот. Ну и, конечно, амортизатор жалко, блин, да. Колодочки мы здесь поставили бэушные, да, чтобы можно было докататься. И теперь утапливателем суппортов можно суппорт закрутить обратно. Типа я показываю работоспособность суппорта. Вы видите, я закручиваю это даже одной рукой, и значит это все круто работает и замечательно. То есть вообще претензий к этому нет. К сожалению, реальность такова, что все-таки передние колеса немножко выше, даже не немножко, а множко выше, чем задние. Да, прискорбненько. Кстати, еще хотел показать такой момент.
Вот здесь вот есть опора амортизатора, и у ней появляются трещины на опоре. Будьте внимательны, потому что это типа важно. Вот здесь вот тоже есть трещины. Вот они. Это значит, что скоро разрушится опора. Желательно ее махнуть. Следующий момент на повестке дня у нас поиск течи кондиционера. В общем, я подготовил некоторые моменты. Вот такие вот трубочки. Вот такой вот продувочник. Сейчас в систему кондиционирования подам небольшое количество давления. И вот у меня есть специальный триггер с мылом, с мыльным раствором. И он нам покажет, откуда сочится воздух. Подключаем. Ну, в общем, при проверке мы сразу обнаружили течь. Дунул воздух в этот шланг и начал проверять соединение. И вижу, что в соединении в этом есть дыра. Сюда тоже дунул, ничего не происходит. Туда тоже дунул, ничего не происходит. Сейчас попробую открыть и посмотреть, что здесь происходит. Так. В общем, я заменил уплотнительные кольца. Сейчас посмотрим, был прав я или нет. Потому что в некоторых моментах может еще по соединению шланга и вот этого вот переходника травить. Так. Пожмякаем. И дунем. Ну что же, ребята, надеюсь, данный видеоролик был полезен для вас. В общем, до скорых встреч, всем счастливо, пока, с вами был Мастер Механик.